Все очень плохо, Император Снежок. Необходимо провести еще одну операцию. Все что угодно ради моего любимого Морти. Сэр, как ваш ответственный бухгалтер, заявляю, что эти медицинские затраты ставят под угрозу ваше финансовое состояние. Вы можете потерять свое королевство. К черту королевство, счетоводишка! Я бы все это обменял на здоровье и счастье моего человека. Ты думаешь, они сделали бы так же ради нас? Мы не они! Мы не они. Собрать войска! Я принял решение. Захват мира людей приведет только к еще большему горю, к еще большей жестокости. Вместо этого мы отправимся в новый мир и населим его обществом разумных собак, которое не будет делать тех же ошибок, что и человечество. И где страховка животных будет обязательной. Я буду скучать по тебе, Снежок!